В Германии кашляют люди, вот нам бы причину найти, а то, говорят, вирус будет, и ноги не унести. В России уже слышен кашель, Германия недалеко, ведь кашель и вашим, и нашим, ослабшим сдается легко. Граница ему не помеха, таможенный сбор нулевой, и мне тоже здесь не до смеха, качаю своей головой. В России уже слышен кашель, Германия недалеко, ведь кашель и вашим, и нашим, ослабшим сдается легко.